Стоим, ждем зайца. Интересная охота получается. Зайца подняли. Он перебежал через реку по льду. Собака за ним. Делает круг за рекой. Возможно, что назад сейчас пойдет. Сюда идет, да. Ну все, наконец-то взяли беляка. Тяжелая охота. Целый день за ними сегодня бегали. Сейчас собачка подойдет. Мучится. На что пожевал его. Бедный заяц. Ну, плохие уши не услышал. Сейчас наша красавица прибежит по следу. Давай, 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 давай. Где? Ай, молодец. Давай. Где он? Ищи, давай, ищи. Где он? Давай. Ай, нашла. Молодец.